Там все контролируемо было. Сходили мы, значит, на водопад. Вот он, кстати. Сейчас возвращаемся. Пока что живы. Возвращаемся обратно. Прошла неделя. Ай! Давай, давай, хай. Оп. Наша группа уже далеко впереди. Мы опоздали, как всегда. До тебя не слышно. Что туда? Да, мы оттуда и пришли. По-моему, туда, да? А нет, здесь нужно пройти. Все, забудемся, не страшно. Аккуратненько встанем. Где-то там что-то шатается. Я его прошел уже. Сюда. Кот боец. Ну вот здесь вот, да. Там, где кровь. Минус 2 очка Гриффиндору. Ты не с той стороны прошла, надо обойти. Ой, рубашку всю испачкала, у тебя вся рубашка грязная. Да? Да. А, вот это было обратно. Нет, ты только что сейчас зацепилась. А? Давай, давай руку. Тетушки.
Зря, конечно, там в песок наступил. Зря в песок наступил. В песок. Песок? Да, в воде который. Да. Чаек. Ну, похоже. Что я что-то не помню. Хотя... А, нет, все правильно. А вот сюда. С Дэниелом Рэдклиффом как-то был фильм, где он в джунглях заблудился. Да. Ну, этот Гарри Поттер. Фильм классный, ты не смотрела? Так, а мы правильно идем? Да, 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 да. Это было первое препятствие. Да. А? Дальше уже не промоем нигде. Нормально. Здесь песочек нужно. Ну, мы сейчас в песке испачкаем ноги и будет хуже. А сейчас вроде песок уже выбулькался. А, привлекать. Естественно, среди дыхания. Угу. Что, штаны будешь одевать? А? Штаны будешь одевать, чтобы местных не смущать? Давайте, если чувствуем, Ну, на асфальт, да. вот так грязно, на газончик. Газончик в песке. Асфальт-то хоть просто пыль. Да нет, смотри, чисто нормально.
Рубашку сними. А, у тебя там испачкано сильно. Ну, как минимум сок выпить. Ну, по соточке человека. Блин, это так мало, кому 100 рублей что даем блин, за всю толпу. 100 рублей на. Я сначала подумала, что это бегемоты. Или это коровы. Да нет. Домашний был, они привязаны. Это жертвоприношение к богам крокодилов. Слушай, так ты сигналь 3 раза, если что. Да. Окей. Я бы чтобы понимал, что останавливаемся.
Сольем молочка. Че? Причем она так резко развернулась. И чё гнал? И чё гнал? Как так получилось, что ты приехал на полсекунды раньше нас? Вообще, да. Да. Как так получилось, что, блин, Настя, блин, хреновый уже навигатор.